Ще раз доброго вечора всім, хто тільки до нас приєднався, 6.38, 6.38 вечірня Одеса в прямому ефірі. Рада з вами спілкуватися, 70 хвилин поспіль. І щоб не втрачати марну часу, зараз я з великим задоволенням вітаю людей, які вже не є гостями нашої студії, а це вже давні добрі друзі та наші колеги. Я вітаю в студії Людмила Курілюк. Це наша колега, журналіст, редакції публіцист. Вітаю Люд, Дякую, що завітала. Та наша гостя тако, та також друг і програми, і телебачення, і одеситів, скажімо так, маленьких та великих. А саме Ірина Іванова, тимчасово конче обов'язки начальника служби у справах дітей Одеської обласної державної адміністрації. Доброго дня ша добрий віче. Вечір вже так, рада, тому що сьогодні є привід поспілкуватися і привід торкається, скажімо так, благоділа. Січня місяця наша телерадіокомпанія запропонувала новий телевізійний проєкт. Дякую, Людо, тобі, дякую вам mm -hmm. за співпрацю. Він називається Візьміть дитину, родину». Так? Так. Леточка, это так, перед тем, как начнем наше общение, давайте посмотрим видеопиграф к нашему разговору, потому что я уверена, что и у телезрителей возникнут вопросы, да и мы как-то с сердцебиением справимся. Да? Спасибо, давайте посмотрим начало. Дмитрику чотири роки. Хлопчик, який всі малюки його віку, полюбляє яскраві іграшки. Ставно складає пірамідку, декламує дитячі віршики. Ранімий мальчик застінчивий. Ямочки, когда улыбается у нього, да нравиться тоже йому играть, вот сюжетные ігри йому нравится играть. грати. Ну різкості вообще в поведінні очень такой мягкий мальчик такой, положительный. Єдине, що відрізняє Діму від більшості однолітків, це те, що він зростає не в люблячій родині, а в будинку малюка. Але хлопчик мріє про те, що поряд з ним були мама і тато. Нікіта нам розповів, що коли виросте, стане будівельником. Будуватиме метрополітен. До дня 8 березня в будинку Малюка влаштували святковий ранок, і хлопчик брав у ньому активну участь. Танцював та розповідав віршик. Цвіте том'ятка, пакотка. на ту кімнату. Ми докупаємо. на ту кімнату. Это мой любимый ребенок. Мы с ним занимались с очень маленького возраста. И чем дальше он рос, тем интереснее с ним заниматься. Он немножко вот у нас тут замкнулся. Но, в принципе, ответы у него такие неординарные. Вот, вот допустим, профессию он меняет. Вот я почему спросила про профессию. Вот ему раньше импонировал Дед Мороз. Я говорю, а почему же Дед Морозом ты хочешь быть? А он подарки детям возит. Вот, то есть и я хочу детям подарки дарить. Вот, потом, допустим, хорошо, буду водить. А я вот старенькая буду, ты меня вот увидишь на дороге и подбросишь, подвезешь. А, да, да, обязательно. <laughs> вот, то есть такой вот он не, нестандартный ребенок. Э, с, э, и видите, он так даже улыбался и так стеснялся, как-то так неординарно вот такой, хоть, ну, интересный. Как и каждому малюку, Никите потребна любляча та турботлива родина. Вадику на святковому ранку досталась ответственная роль месяца Березня. Вот я мать, я перед вами. за одни до литвы дамы, небо море синеву, святы, святы в саду, свободу, я ласку и даже чудо-сказку. Звездочка нашей группы, старшей, да? вот его тоже все любят. он. І вже розуміє, може таке, там, і слукавість, і що такое сказати би, в своїх целях. Е, Малюк радий бачити всіх відвідувачів, але ми дорослі розуміємо, що найбільше хлопчик чекає на тих, кого зможе назвати мамою і татом. До свидання. і що бізаль. Ніше, ми обязательно приїдемо. Наші сйомочні групи приїдуть в гості к діткам, которые так на сьогоднішній день потребують тепла, потребують родинного тепла, мати, тата. Людмила, я передаю вам слово. Розкажіть, будь ласка, і ну разом з Іриною Віталівною будемо так спілкуватися, бо всі ми знаємо про що йде мова. Як народився цей проект, як виникла ідея, з чого ви почали? Ну... Проект наш родился, наверное, надо на, э, начать с марафона, который мы проводили да. совместно с Ириной Витальевной, нашей телерадиокомпания да. для детей беженцев. И вот как-то -как мы в эту тему так окунулись и три с половиной часа тогда да, да прямого эфира, ведухи, а да, мы все участвовали. И вот э, родилась идея у Снежаны Николаевны нашей э, заместителя генерального директора по творчеству сделать проект именно по усыновлению в помощи в С января мы начали сотрудничать с Ириной Витальевной очень плотно. У нас были консультации. Мы пров записывали здесь какие-то информационные беседы, нужно было оформить ряд документов для того, чтобы была возможность снимать этих детей. И вот сейчас мы приступили именно к работе. Непосредственно, Непосредственно уже к самой детками, работе, да. да, потому что на самом деле юридическая часть очень таких важно. проектов очень, она ну, наверное, и к счастью или к сожалению, все-таки она стоит на первом месте, чтобы все было на самом деле так, как нужно правильно, чтобы было и главное, чтобы не навредить никому, да, Ирина Витальевна? Права этих детей должны быть защищены в первую конечно, очередь. Конечно, конечно, это в первую очередь. А как вообще э, на сегодняшний день какова ситуация в нашем регионе с усыновлением? Кого усыновляют? Кого бы, ну вот пытаются, может, усыновить э, наши граждане нашей страны, э, граждане других стран? поделитесь, может, вы знаете, мало кто в суете, сует, знает, что есть, конечно, такое, есть отказники, есть детки, которым нужна семья, но, может, не так глобально задумываются над тем, что как усыновить сегодня ребенка, а вдруг кому-то наша программа сегодня счастье в семье принесет. Ну, вообще, мы можем очень многим похвастаться, потому что, если сравнивать с прошлыми годами, скажем так, прошлый год, этот год, позапрошлый год, это такие всплески усыновителей. У нас огромное количество желающих, которые хотят взять детей в семью. Немножко огорчая тот момент, что в основном это желающие, они хотят детей до пяти лет. В основном девочек. Очень, очень многие хотят девочек. К большому сожалению, мы видим даже здесь, у нас есть мальчики, и совсем практически мало девочек. Но проблема, наверное, возникает, вы говорите, правильные вещи, о том, что действительно очень важен юридический аспект, потому что многие установители немножко не понимают либо кандидаты в усыновители не понимают как это все происходит теоретически и практически вот например если вы помните буквально месяц за два назад э, вся Одесса бурлила тем что появились два подкидыша, сначала в одной части <сёк> потом в другой <сёк> у нас начали обрывать телефон знаю уже наш телефон когда можно прийти забрать и наши потенциальные усыновители в том числе совершали такие ошибки я могу лишь только напомнить всем нашим уважающим уважаемым телезрителям о том, что есть рамки закона, которые э, прописывают определенные действия служб, когда появляется такой Давайте вот такой пошагово ребенок. сейчас вот познакомим наших телезрителей. Мы сейчас мы раз да. коснемся. Если даже вдруг э, вы услышите, или, допустим, телезрители слышат, что в каком-то роддоме по чьей-то информации отказалась какая-либо мама от э, маленького малыша. малыша, вы должны понимать, что не сразу его можно взять законодательно к себе в семью. Во-первых, семейный кодекс предусматривает два месяца прийти в себя и все-таки пытаться ребенка забрать за эти два месяца ни одна из служб не имеет права просто отдать ребенка Лишь бы кому, Эти два месяца, кто где находится ребенок? Значит, сначала он, естественно, находится в роддоме, пока оказывается помощь, потом его переводят в детское отделение детской больницы, где внимательно следят за ним, естественно, врачи. И э, если есть возможность возврата мамы, то такой возможность есть, не забирается у мамы сразу ребенок. И, естественно, процедура происходит, пока, скажем, больше оказания помощи малышу и дать возможность маме все-таки вернуться к нему. Если два месяца проходит и ничего не происходит, ничего не меняется, только тогда начинает работать, подключаться служба по делам детей, конкретно уже закреплять ребенка законодательно и надавать ему соответствующий статус. То есть это и решается вопрос о его регистрации. Понятно. Решается вопрос, если мы знаем маму, пытаемся ее найти и пытаться с ней пообщаться, чтобы не сразу лишать ее родительских прав. Если такая мама есть, есть фамилия, имена, отчество, то пока мы не определимся с ней точно, пока не лишат ее родительских прав. Опять-таки надо ситуации, время. Наверное, Вы же понимаете, да. что это тоже судебные вариации. Есть определенное время. То есть таким да. образом, в принципе, малыш уже тогда можно заниматься малышом, когда ему уже надан статус. Только тогда он может идти на усыновление. И только нам можно принимать активную роль, скажем, в его судьбе. Это где-то приблизительно, ну, в среднем я буду сейчас давать временные uh -huh. рамки, это ребенку уже где-то приблизительно будет 4, 5, 7 месяцев. Но все это время служба. в любом случае можно приходить общаться или уже только рассматриваться начинает? Нет, нет. Да? значит на данном этапе работает только служба с ребенком и только работники здравоохранения. Значит, когда ребенка ставят на учет, местный учет по усыновлению, если мы говорим о том, что действительно подтверждено, что мама его не хочет забрать, и родственников никаких нет, а служба начинает искать родственников и так называемых пап которые как бы как мама одинокие. То есть вариации разные. То есть ну, это индивидуально надо смотреть mm -hmm. по каждому моменту. И вот когда уже точно мы определили, что ребенок действительно ничей и он никому в этой жизни не нужен из близлежащих родственников, только тогда служба начинает активно искать ему семью. Вот именно в этот момент чаще всего на местном уровне, то есть мы говорим сейчас о районных службах, о городских службах, они занимаются устройством данного малыша. То есть первоочередными в этом списке имеют, скажем, возможность взять те усыновители, которые стоят на конкретном учете. То есть если сегодня я живу, допустим, в городе Котовске, и я являюсь потенциальным кандидатом в усыновители. Эта семья появляется. тоже подает э, да. запрос. Они, соответственно, да? перед этим проходят определенную тоже процедуру. Сейчас я сразу говорю ко всем желающим, если такие возникают, как, как установить ребенка, вам надо обратиться в службу по делам детей непосредственно своего района, либо своего города, либо своего района. И там вам детально, чтобы мы сейчас не занимали время, потому что там очень много документов. Вам служба обязательно подскажет, поможет, расскажет, какой список, что надо, как сделать, в принципе, э, расторопные усыновители эти вопросы решают в течение двух-трех недель, максимум месяца. Это не так долго. Дольше всего в нашем процессе это подбор ребенка, потому что тут важен контакт. Важно, чтобы у мамы с папой, как я говорю, ёкнуло в сердце, чтобы они поняли, что это именно их малыш. Чтобы малыш почувствовал, что это именно эти мамы и папа. То есть тут очень важно вот эти моменты учитывать. И, конечно, чтобы законодательно все это было правильно, потому что имея такие документы, этот усыновитель, либо пара, либо единицы, мы знаем, что у нас могут сейчас одинокие мамы Есть усыновлять. такая возможность, да. да? Это прописывается законом. Они имеют право прийти в службу, им покажут либо анкеты, либо, может быть, если в службах будут видеоролики, благодаря вашей бесподобной передаче. То есть они посмотрят, они для себя определяются, что это именно ребенок. Служба выписывает им направление на контакт. И они едут туда, в тот город, либо если они находятся mm -hmm. именно в этом mm -hmm. городе, сопровождение со службой, приезжают туда и происходит становление контакта. Только после того, как все это было произведено, как установители поймут, что это он, могут проверить ребенка на количество заболеваний, то есть не просто забирают ребенка, они имеют право независимо провести экспертизу, чтобы для себя понять, что действительно этот ребенок и он их интересует. И только после этого начинается уже самый главный процесс. Значит, Документов в суд и подготовление уже к основному решению. До которого возраста родители имеют, э, родителей возраста, до которого тут имеют Тут планка усыновлять. между детей, которые хотят усыновить, угу. тут надо смотреть. Если, Если допустим, мы говорим то... о 60-летних родителях, понятно, что малышей им никто не предложит. То есть планка должна быть, мы же понимаем, что ребенка не просто взять, его надо воспитать и поставить на ноги. Успеть и тут опять-таки да. играет защита прав детей. Такое слово, оно, конечно, ну, знаете, как говорят казенные, но тем не менее менее, за прошлый год сколько деток обрели семью по нашей 245 области? 245 детей получили семью. Особенно у нас был всплеск ноябрь-декабрь, подарки к Новому году, к Рождеству. Вы знаете, очень здорово, когда к нам приходят. Наверное, это самая большая награда для работы, для оценки работы службы. Когда приходят усыновители и с малышами, и вот сейчас без слез действительно не вспомнишь, когда приходят, когда мы их видим, вот мы такие детей видим постоянно, и мы знаем их судьбу, начиная от... Как они появились, скажем, без мамы, без папы, либо, к большому сожалению, очень многих детей приходится забирать от нерадивых мам. Это тоже ни для кого не секрет. И когда мы видим, что приходит семья, этот ребенок реально счастлив. И вот, вот смотришь на него, Реально его мама, реально папа. Даже вообще не скажешь, что это не его родители. То есть настолько они сливаются, настолько это единое целое. Вот это, наверное, самая большая награда. И когда этот малыш счастлив, и когда ты начинаешь с ним разговаривать, и видно, что он меняется, а это очень кропотливая работа, чтобы сейчас установители тоже, кандидаты понимали, что это детки, все струж... это детки все сложные, со сложной судьбой. Когда ребенок, еще будучи мама беременная, она понимает, что она от него откажется, он это чувствует еще будучи внутри. И когда в конце концов концов этот процесс происходит, то есть ребенок внутри уже получает Это очень сильную психологическую травму. Он считает, что он никому не нужен. И вот когда появляются такие родители, когда начинают с ним общаться, они должны четко понимать, что не все будет гладко. Сразу мы обычно сразу говорим нашим усыновителям, что настраивайтесь, что до года у вас будет момент притирки, потому что ребенок будет привыкать к вам, потому что он привык к определенному стандарту. Он привык, что он живет в детском садике большом. Сейчас мы видим детский дом. А дальше у нас, я думаю, пойдут уже же интернаты мы будем видеть взрослых людей. К большому сожалению, их большинство. Малышей у нас маленькое количество, а взрослых у нас много. Поэтому очень много. Это такой очень тернистый, тяжелый труд. Но, тем не менее, это большая радость. И когда он преодоляется, то Получается результат. Буквально минутка остается для общения, Лечка, вопрос э, к тебе. Я знаю, что вы уже побывали в некоторых детских домах. Ну, буквально несколько слов. Э, я не спрашиваю, где были. Были в детском доме, общались с детками. Да. Э, сложно приезжать туда, тебе? Я готовилась, что будет сложно, но на самом деле они такие открытые. Они, от них столько позитива, от этих детей. Поэтому было очень легко. Я С знаю, что стихи буквально читали танцевали. там. Я знаю, что буквально завтра ты снова выезжаешь да, на встречу к деткам, поэтому я все-таки надеюсь, что в наших следующих программах мы будем показывать помимо нашего телевизионного проекта, возьмем детину родину в нашей вечерне 10», будем показывать да. ролики, потому что кто-то нас видит утром, кто-то вечером, кто-то в обед, поэтому и дай бог, чтобы, точнее, не дай бог, чтобы этот малыш не прошел мимо своей семьи. И я думаю, стоит сказать, когда выходит возьмите, ДТН это суббота конечно. в 9.20, суббота в 17 часов, воскресенье в 10 часов и понедельник в 11 часов. И вечерняя Одесса 17.45, на следующий да. день в 7.20 повтор. Спасибо вам огромное, это первая встреча в таком формате, но это только первая. Цепь початок, будем противоваты. Дякую.